И всем привет, сегодня мы будем снимать ролик по стриме собой Софа. С вами кто не хочет, с моим братом. Я ему пипиську оторву. Поняли? И подпишитесь еще на ТикТок. И где лайки? Телеграмму. Пока лайки. Пока ему не наберется 10 тысяч, я буду отрывать каждый. Едем даже. Мы едем. Ребят, идем. Пик. Что? Я смотрю. Это у него каменное лицо. У него лицо из камня состоит. О, не надо. О, мы забираем вазу. Ребята, И он мне еще и должен где-то 3 видео по папку со мной. Потому что он мне поиграл. блин, с этим дебилом не надо. Если вы этот дебила увидите на улице, бегите домой, он вас убьет. Аспах, ты доходишь сквозь сосед? Не надо. Он сумасшедший. Ребята, он сумасшедший, реально. Кому пипиську оторвать? Не надо! Подписчики. Кто будет хейтом, я его найду и пипиську точно оторву. Не надо. Без пиписьки плохо. Да, хейтом повезет. Я даже сам себя лайкаю и пишу себе сам в комменты. Ну, не видят это. Кстати, подпишитесь, а то каникулы в школе, выходных, которые завтра не будут, они пропадут, каникулы, которые сейчас будут завтра. А если вы подпишете, каникулы будут длиться 12 дней. А если кто-то не подпишется, я пойду и скачу его каникулы на 2 года. И он будет учиться 2 года в школе. Блядь, Толь, мы сейчас упадем, блин. Да, ничего страшного. Да ты дебил, что ли? Да ты в игры вообще не играл, что ли, сука? Ты еще знаешь, что сделать? Не надо, извиняюсь. Я тебе яйца оторву. Не надо. Не надо. Ребят, мы бежим. Вторая попытка. Этот как он все сейчас смотрит. Беспрерывно на всех, кто не подписался. Он всех видит, у него зрение дует. А я переверну. Я утягиваю. Я сверну. Не надо. А я ребята, извиняемся, мы, блядь. Идем! Зачем ты красишь поезд, если за тобой гонится? Не знаю. А зачем мы препятствуем, если мы можем просто... А что мы делаем в пустыне? Потому что летом мы на выходных отмечаем, что мы поехали в пустыню, понял, блядь, идиот? Если бы что? Это обновление такое, дебил! Он большой, давайте ждут. Понятно-то. Мяу-мяу. А я тебе оторвать. Идем, блядь, в стриме. Ну, стой. Мы даже лежим. Хотя бы уберу покемони. Он дебил. Да кто? Давайте его в жопу пальцу. Он, походу, белый какой-то. Походу, у него белая птица в жопе. Не надо. А что я должна ногу бьёт? Лежим. Ай! Блин. Кайфанул. Ну подожди, мне яйца поддай. Не надо. Не надо. Ты это делай лучше хейтером. Не докажу, понять дал. А ты хейтер? Да я не хейтер, я сам себя подписываюсь. Ну что? Да, блин, точно. Понюхайте Подпишитесь еще на ТВ, напомню. Заставлю носом после игры. Кстати, у нас второй член. Мамочка! У нас... Это... Не надо. Хотя я одного уже яйца засунул. Не надо. Могу убрать.
Движение. Альмушин. Это вот кого-то в жопу пососнуло, что вот так. Всем понятно. Все на уроках бы изучают что-то. Это говно? Это не говно. Говно. Не говно. О! Вот идем. А я говно доедаю. Он говно доедает. Чего-то? Он доедает мороженое, ребят. Это говно. Ну то. Пацаны, подписывайтесь. Даже не можешь говно. Только не жопу. Они из молока и шоколада. Да. Спалився. Из этого состоит мороженое. А не пофиг. Я сейчас вас, ребят, сожру. Сожрал вас. Это. Не сожрал. Из мороженого состоит? Вот он. Давай побегаем. Мы сбегаем от этого. А! Дурак ты что? Монет? Я без денег. А на канале, а вообще у тебя в меню сколько монеток? Да. 205. Пока. Да. Леталку заплатила. Я летаю, сияю. Да, эти 20. Нам хватает. Хватает. Надо вылезти. Пока, ребят. Ребят, мы будем смотреть, на каком мы уровне. О, какой у нас есть. А, вы что видели? Давай посмотрим. О, какой. Вот сколько уже вот сколько уже пошли. Нам надо вот эту штуку. Но она далеко. А ты знал, что Лена мне будет создавать бесплатно? Ребят, летом нужно ходить с собой. Я буду создавать где-то до зимы будет бесплатно. Будет до зимы. А-а-а! О, леталка. Ой, Мы мы- же леталки хотели копить. У нас леталка есть. Леталку захватили. Ну вот леталка. Ну, уже полетали, долетели до 4 косая. Вот до скольки я уже. А отгадай, сколько мне себе сейчас покажут? Мне покажут, сколько мне там дали. Я эти бабки накопил просто играю. Если я не открывал, ты понял? Я тоже не успела. Что правда? Правда, я не успела. Из кейса тебе это выпало? Не бывает, блин, вот это. А сколько у меня есть? Всего? Да. У меня вот. Покажи. Хорошо, потом сюда. А это 6 нулей. Сколько? С нулей? 6 нулей. 5 миллионов. Это я знаю.
А 5? 5 нулей. Миллион это 100? 5 нулей. 5 нулей это 100 тысяч. Тогда там. Ребят, давайте сейчас. Ну вот сколько у меня бабок. Обогнал. Я хочу. Нам надо накопить на него. Вот. Я ж дешевый. Нам... Купи. Давай купим. Ой, мне не хватает 4 косаря. Докопим? Нам надо... О, у меня новый код. Так, надо вам сдать. Там список, давно уже. Давай копить прямо много бабок. Окей. Я до дачи сказал себе, дачи только по 10 монеток бью. А это да, Тогда будет намного лучше. Я до дачи хочу, пока не доедем. Я везде играю себе. Я монетки копить буду. Что? А сколько, блин, ты почти? Так, вы слышите, что я сказал на ролике, где снимал ленту, что я удаляю YouTube канал, а если вы не знаете, 8 допустим, это правильно. У вас есть еще. Сейчас 19, а у вас есть еще, блин. Сейчас 19 часов. Ну, где-то. У вас еще есть часов так. У вас есть у вас 5 часов есть, блин. Тогда-то кто-то не подписался, я написался, то должен опять подписаться. Это у меня там один. Под это видео не стоит. Ой, ё-моё, ё-моё. Идем. Идем дальше. Идем. Идем. Ребят, идем. Уважай.